Борис Заходер. Вредный кот. Петь, здоров! Здравствуй, Вова. Как уроки? Не готовы. Понимаешь, вредный кот заниматься не дает. Только было сел за стол. Слышу, мяу. Что пришел? Уходи, кричу коту. Мне и так невмоготу. Видишь, занят я наукой, так что брысь и не мяукай. Он тогда залез на стул, притворился, что уснул. Ну и ловко сделал вид, ведь совсем как будто спит. Но меня же не обманешь. А, ты спишь? Сейчас ты встанешь. Ты умен, и я умен. Раз его за хвост, а он мне руки исцарапал, скатерть со стола стянул, все чернила пролил на пол, все тетрадки мне заляпал и в окошко улизнул. Я кота простить готов, я жалею их, котов. Но зачем же говорят, будто сам я виноват? Я сказал открыто маме, это просто клевета. Вы попробовали б сами удержать за хвост кота.